Добро пожаловать на Бермуды. Ласкаво просимо на пляж. Маленькие-маленькие старушечки-блондинки, крутые нафталинки приехали на пляж. Маленькие-маленькие, сдувай с меня пылинки, снимай скорей ботинки, со мною рядом ляж. Где ты там? Классный у тебя купальник. Это как называется? Старческое бикини? Себя посмотри, фольга использованная. Это, между прочим, фирма Versace. Висяча? Да не, вроде нигде у тебя не висит. Фирма, говорю, Versace. Хочешь, лейбл покажу? Не надо. Что, я твой лейбл не видела, что ли? Эх, Китай, Китай. Святочек, а ты зачем с гостиницы матрас-то притащил? Зачем нам? Сама же сказал, бери матрас, плавать будем. Ну, дубной матрас-то убогой. Так я насос взяла, давай его немного подкачаем. Себе что-нибудь подкачай. Посмотреть противно. Ладно, ложись давай, хоть на мягеньком полежишь, а то вон тут Галька. Чё? Галька, эта стерва здесь. Камушка мелкий, называться Галька. Не умничай, умничает еще. Умничает, главное. Сами умные. Светочка, ты что делаешь-то сейчас? Загораю. В кофте. Забыл раздеться. Склероз проклятый, провальчики. Ты вообще купальник-то взяла? А мне не надо. Я буду загорать топлес. Вон что, топлес. Ты ж знаешь... Я ж зануда. Нудистка. Сейчас как выйду, как разденусь, как покажу им все свои наглости. Прелести. Может, не стоит, деточка? А то вот дальше в серебряном бору-то вышла, разделась. Все люди-то увидали ее. Все как бросились бежать. Урут, все, гуманоиды с Марса прилетели.
Рыбу водят вверх пузом, а озеро скукожилось, маменька вот так обмелело. А я все равно разденусь. Да, да, раздевайся. Только вот воротись, а то вон море разволновалось. Это кто кричал? Спасатель с вышки упал, как тебя увидел. И что мне теперь? Понудить нельзя. Вон нормальные люди вообще голышом купаются. Да, да. Голышом. Кстати. Хорошо, что я с детства на речку без бинокля не хожу. Ба, Мадрёна, сколько год мужиков. Какие у них у всех мелкие, какие они все мелкие. Бинокль переверни. Там по пляжу идет один бермуд. Что? Бермудец. Бермудовец, как правильно-то? Бермудовчанин. Ну, нифига себе, Казанова, а? Ничего подобного в жизни не видала. Дай-ка сюда, я поглядай. Валидолу мне. Дура, это фотограф, сюда вам. Фу ты. Пойду разденусь. Гляди, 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 как пошла, батюшки. Ой. Гляди, какие у нее трусарди. Слышь, а какие у нее покраба. Прям как у меня. Да ладно, у тебя, извини меня, хилфигер. Тебе же до нее покрабаньте, покрабаньте. Он, гляди, моя первая любовь пошла. А кто у тебя первая любовь? Морячки. Я ж в Порт-Ур делась. Да. Люблю морячков, они солененькие. Вечно тебя на солененькое тянет. Эй, морок! Ленты в якорях! Бросай сюда свой якорь! Ты что, служивый, шуток не понимаешь, что ли? Чуть не угробил. Полосатик клешаногий. Пойду я искупаюсь. Иди, иди, барракуда на пенсии. Забыл, как дайче. Ой, дайвингом с ней начали заниматься. Она нырнула, а там акула. Ой, о, страху-то было, товарищи, глазишь его, зубов два ряда. Это я про цветочек. Акула ее увидала, все, инфаркт микарда. Вот такой рубец. Цветочка, да в гневе у нас страшная, ба. Я готова! Дитя русалки с водолазом. Ой, теточка, вот за что я тебя уважаю, это за то, что ты рождаешь во мне искренние чувства. Чувство гордости? Нет, чувство противоречия. Никак не могу понять, ты на самом деле дура или действительно? Ладно, пойдем. Окунусь с тобой, медуза Горгона. Держись, бермуды! Мы идем!